Bonjour mes amis, bonjour à tous. Здравствуйте, друзья, здравствуйте все. Je suis au Radisson Blu de Vilnius qui a Я été tout сейчас refait. нахожусь в Excellent, Редисон excellent Блю endroit. в Вильнюсе, который полностью отремонтировали. Вы видите, это прекрасное место, очень Et красивое. j'avais une réunion de travail avec Irina, Вот, у нас рабочая встреча вместе с Ириной, que vous ne voyez pas mais que которую вы vous не entendez, видите, но вы ее слышите, et qui fait l'opérateur и aussi. которая сегодня у нас оператор. Ouais, j'ai voulu profiter de ce moment pour Я faire хотел un воспользоваться этим récap моментом, avec чтобы vous, à travers cette сделать vidéo, разбор в этом видео. avec vous, Вместе par с rapport вами. aux différentes promotions Разбор qui sont различных промоушенов, lancées par Jeunesse sur которые les marchés запущены qui Jeunesse sont sur les marchés Sengue, и касаются рынков СНГ. ceux qui sont reliés au pays, qui sont reliés à la Это все direction то, что Russie, связано с дирекцией России, et ceux qui Jeunesse, sont reliés à la и те, direction которые Ukraine. связаны с дирекцией Украины. Pourquoi je veux faire ça? Почему я хочу это сделать? À travers ça, je vais vous donner un exemple, mes amis, Через это я хотел бы дать вам пример, et друзья. que ça devienne И чтобы это un modèle de стало travail. моделью для работы. Jeunesse est une compagnie Jeunesse – это компания riche богатая dans tous les aspects du в business, том, что касается всех аспектов бизнеса, всех граней. et notamment dans les promotions. И в особенности в промоушене. Il y a régulièrement tout le temps différentes Регулярно promotions qui sont идут lancées par la различные compagnie промоушены, которые запускаются в pour компании, venir apporter un support чтобы дать au поддержку, développement, à la croissance de развитию, votre business, de notre росту business. D'accord. вашего бизнеса, нашего бизнеса. Et ce que je voudrais, c'est que И ces вот что бы я promotions хотела, это чтобы ne эти soient pas промоушены utilisées un peu au jour le не jour, au gré du использовались vent, un peu как-то chaotiquement, по воле ветра, хаотично, разбросано, mais Non. qu'elles soient utilisées de Чтобы manière optimale, их использовали efficace, самым оптимальным образом, самым эффективным. d'accord, pour votre croissance, pour la Для construction вашего de vos роста, résultats, de votre для business, de строения notre ваших business ensemble. результатов бизнеса, нашего бизнеса совместного. C'est-à-dire que То есть, autour de chaque promotion, вокруг каждого vous промоушена, construisiez votre чтобы вы business. строили ваш бизнес. Autour de chaque promotion qui à chaque mois, Вокруг que vous каждого construisiez votre stratégie, Каждый месяц, vos objectifs, vos plans, чтобы вы votre строили business. вашу схему работы, вашу структуру, ваши планы в бизнесе. Je vais même vous dire, il y a Стратегию. deux Даже gros я вам blocs скажу так, есть principaux два больших главных autour блока, desquels вокруг construire votre которых business et надо votre строить stratégie de ваш travail. бизнес и вашу стратегию Que vous работы. soyez nouveau ou que vous soyez Будь вы quelqu'un qui est déjà leader d'un новенький groupe. или человек, который является уже лидером группы. Ces deux blocs, Эти два блока c'est les promotions Это lancées про- par la compagnie промоушены, которые запускаются в компании, et les événements, et particulièrement les grands événements события, majeurs. в особенности большие, главные, ведущие события. D'accord? C'est-à-dire que То есть, quand il y a une promo, когда есть quand il y a un промоушен, événement когда qui есть событие, arrive, которое вот-вот придет, construisez Стройте votre business, je répète, et votre ваш stratégie бизнес, я повторяю, вашу autour стратегию вокруг de этого. l'événement. Вокруг Pas pendant события. l'événement, Не во время c'est события, avant. а до. D'accord? Vos До. stratégies jusqu'à l'événement. Ваша стратегия до Et события. en utilisant l'argument, используя les plus, l'effet de Все l'événement плюсы, да, преимущества событий. pendant l'événement Во время et après l'événement. и после. Construisez votre business Стройте ваш autour des бизнес événements. вокруг et de событий. la même manière. И Quand il y a, точно quand il y a так des же, promotions, когда есть промоушен, construisez votre business, Стройте en ваш tous les cas au moins бизнес, sur во le всяком mois ou случае. les mois durant lesquels sont ces promotions, construisez votre за business тот месяц или те autour et avec ces месяцы, promotions. на когда запущен этот промоушен, именно вокруг этого промоушена. Hein? Autour et avec ces promotions. Вокруг и вместе с этим промоушеном. D'accord? Donc pour faire ça, Так вот, чтобы это сделать, chaque début de mois, каждый раз в начале месяца, dès que les nouvelles promotions sont как только annoncées, объявлены новые промоушены, je vous conseille я советую вам, à chaque leader каждому лидеру d'équipe, chaque leader de groupe, команды, каждому лидеру группы, réunir vos собирать équipes, ваши réunissez vos команды, groupes собирайте ваши группы, localement, локально, physiquement si vous да, êtes физически, dans la même ville, если вы в том же самом городе, par web binaire, По si une вебинару. partie de vos gens clés ou de vos équipes sont répartis если ваши à distance, ключевые, d'accord, ваши sont loin, команды, они далеко, да, на расстоянии mais от вас, prenez l'habitude но d'utiliser ce заведите modèle dès le привычку, début du mois, используйте эту модель, что в réunissez самом начале месяца vos équipes, каждый vos раз groupes, собирайте свои команды, свои группы faites le point sur и les promotions en проводите cours, разбор промоушенов, pour que которые tout le monde les актуальны на данный момент, comprennent les чтобы все plus, их les avantages et comment понимали, faire pour понимали плюсы, pour
этих pour en промоушенов, profiter, чтобы pour les действительно réaliser, ими пользоваться, d'accord, чтобы pour их remplir ces выполнять, promotions, d'accord, чтобы et en avoir les выполнять, bénéfices. и чтобы получать пользу от этого. D'accord. Et vous construisez И avec вы votre groupe, вместе с votre вашей équipe, группой, вашей командой, votre вы stratégie, votre строите business вашу autour de ces promotions стратегию, pour tout le mois. бизнес вокруг этих промоушенов, и так на весь месяц. Et ça c'est quelque chose de Это simple à faire, c'est une нечто habitude à такое, prendre, что et ça очень vous permet просто можно d'optimiser сделать. Это vraiment привычка, которую надо votre завести. business, Это vos résultats et позволяет les résultats действительно de vos gens, et même оптимизировать et de vos nouvelles personnes ваш qui démarrent. бизнес, D'accord. ваши результаты и также результаты новых людей, которые подписываются. Donc Так un вот, récap сделаем разбор, assez rapide, on va dire, достаточно des promotions быстрый actuelles en разбор cours au mois d'août. промоушенов, которые у нас сейчас являются текущими на август месяц. Première promotion qui finit Первый промоушен, à minuit, heure который de Floride, заканчивается в полночь по времени Флориды. c'est-à-dire à 7 heures То du есть matin, в le 7 4, часов demain matin, pour ceux qui écoutent la vidéo утра, aujourd'hui, да, завтра по московскому времени, для тех, которые слушают hein, сегодня. c'est-à-dire le 4 août à 7 heures du То есть matin, 4 heure de Moscou. августа в 7 часов утра по московскому времени. Je sais que beaucoup d'entre vous êtes au Я courant et знаю, être en train многие из вас в d'utiliser parce qu'il y a курсе, une belle и dynamique вы qui это s'est mise en place dès les используете, premiers потому jours. что очень красивая динамика у нас идет с самых первых дней Et этого notamment, c'est промоушена. pour profiter de cette promotion, c'est-à-dire вот. 1 plus 1 ou tout dépend comment on la Промоушен présente, 1 плюс 1, в зависимости ou от того, как вы это multiplié представляете, par 2, voilà. или это умножить на 2, вот C'est-à-dire как тут. voilà, par rapport Вот, вы à tous ces видите, différents да, produits, quand все vous эти achetez un различные sérum, ou un продукты, когда вы réserve, покупаете ou etc., d'accord. сыворотку Pour или le prix d'un, резерв, vous или avez le deuxième qui est offert. маску, один покупаете, один в подарок. D'accord, donc ça c'est excellent. Это просто C'est encore jusqu'à demain замечательно. matin, le 4, Это 7 heures действует du matin еще de до Moscou. 4 числа. Profitez-en encore, faites-le Завтра savoir, в 7 utilisez-le à fond. часов утра. Воспользуйтесь этим на всю катушку, используйте Parce que si je me то trompe pas, время, si которое je ne me осталось. trompe pas, il n'y a même pas Потому de что если limite par я distributeur de combien не de ошибаюсь, то даже нет ce лимита, type de pack-là vous нет pouvez ограничения commander pour profiter du 1 на plus 1. дистрибьютора, сколько он может заказать, да, сколько раз он может делать покупку, то есть это не ограничено. Тот же самый дистрибьютор может делать Pour несколько profiter du 1 раз, plus 1, d'accord. чтобы воспользоваться этим 1 плюс 1. Ensuite, Дальше. autre promotion en cours, Другой промоушен текущий. starter kit à $1. Стартер-кит за $1. Donc ça c'est un plus efficace et attirant pour les nouvelles Это personnes que эффективно, vous это allez démarrer привлекательно для новых людей, которых вы будете подписывать, et pour vous. и для Ok, вас dans vos rendez-vous, dans на votre ваших travail pour démarrer встречах, des в nouveaux вашей partenaires. работе D'accord. ежедневной, чтобы C'est подписывать новых людей. un argument avantageux. Это Au lieu de аргумент payer очень $30 ou выгодный. plus, le Вместо того, starter чтобы kit pour платить démarrer, c'est $30 $1 jusqu'à la fin или du mois выше d'août. за стартер-кит, да, до конца августа человек платит $1. Donc utilisez ça. Используйте это. Ensuite, Дальше. Дальше. je rentre dans une promotion, Я сейчас dans le récap подхожу d'une к promotion qui промоушену, est reliée к aux разбору pays промоушена, qui dépendent de la direction jeunesse Russie. который касается тех стран, которые зависят от дирекции Jeunesse Россия. Donc ça s'appelle Это le называется mois d'août généreux. «Щедрый август». Qu'est-ce que c'est cette promo? Что Rapidement. это за промоушен? Очень быстро пробежимся. C'est quand vous cumulez un certain nombre de CV Когда вы накапливаете определенное sur количество vos nouvelles CV premières et deuxième lignes, в ваших démarrées au mois новых d'août, первых и вторых линиях, которые у вас подписаны за август, vous avez certains вы avantages que je vais получаете rapidement décrire. определенные плюсы, преимущества. Вот очень коротко разберем. Donc, quand vous cumulez 800 CV Когда вы накопили 800 avec vos CV nouvelles premières et с deuxième вашими lignes du mois d'août, новыми первыми и вторыми линиями августа, à 800 CV, 800 CV, vous recevez вы une carte получаете avec подарочную карту offert en cadeau une valeur de 5000 roubles à dépenser, стоимостью 5000 рублей, à dépenser, à которую вы utiliser, можете потратить, que vous pouvez использовать, utiliser soit pour acheter un appareil либо для того, électronique, чтобы soit купить pour, какую-то технику, soit либо pour faire une procédure de spa. для того, чтобы D'accord. купить себе 5000 спа-процедуру. roubles, c'est l'équivalent de 5000 $80 рублей à это peu près, приблизительно $80 offert par la эквивалент. compagnie. Boum. В подарок от компании. 800 CV, ça peut être par 800 exemple CV это может быть, например, deux packs ambassadeurs, два пака амбассадор, démarrer deux premières lignes avec un pack две ambassadeur, первые линии с паками амбассадор, qui chacun démarre, которые каждый chacun d'eux подписывает une première ligne avec un basic pack à 100 первую CV. линию с одним бейсиком.
D'accord. Bien que vous savez que Хотя вы le знаете, but c'est de dupliquer цель et le pack ambassadeur. d'accord, дуплицировать пак mais c'est pour амбассадор. vous donner un exemple. Но это просто, чтобы дать вам пример. D'accord. Et quand vous faites ça, si vous faites, il y a plusieurs schémas possibles, les amis. Есть несколько разных возможных À vous de faire vos схем. calculs et de Вы regarder, сами d'accord, mais ça должны doit être посчитать, vos nouvelles посмотреть. premières lignes et vos nouvelles deuxièmes lignes. Ну, d'accord. засчитываются ваши первые линии новые и новые вторые Si vous линии. démarrez Если вы подписываете deux nouvelles premières lignes avec un две ambassadeur, новые первые линии с амбассадором, d'accord, vous allez toucher 2 fois $250 Вы de start bonus. получите дважды по $250 стартовый Par exemple, бонус, d'accord. к примеру. Et en plus, vous allez avoir И к тому же вот у вас будет 5000 roubles, c'est-à-dire 5000 $80 рублей, то есть offerts $80 avec une в carte подарок, pour pouvoir vous aider С à acheter картой, un appareil électronique ou une procédure с de которой вы spa. можете купить или D'accord. какую-то технику себе, или спа-процедуру C'est un приятную. exemple, hein. Вот это чисто пример. Ensuite, étape Далее, suivante. Si следующий vous этап. cumulez 1500 CV, Если de la вы même manière, je ne собрали répète pas, 1500 CV, тем же самым образом, не буду повторять, cette fois, sur la carte, la valeur de ce qui vous sera offert sera 12 000 roubles. в таком случае та карта, которую вы получите в подарок, будет на 12 тысяч рублей. C'est-à-dire plus ou moins То есть 190 Приблизительно dollars ou plus. 190 Autour de долларов 190 dollars. или выше, около 190. D'accord. Pareil pour acheter un appareil électronique ou То une же procédure самое, de spa. чтобы получить, купить какую-то технику или процедуру Ça спа. peut être par exemple, Это comment, on может fait, быть- comment on fait 1500 К CV. примеру, вот как мы делаем Ça peut être 1500 CV. 5 ambassadeurs. Это может быть 5 амбассадоров. Je parle des ambassadeurs qui donnent l'avantage Я говорю о тех амбассадорах, которые дают de плюсы 3 mois d'activité offerte. 3 Les 3 месяца mois suivants. активности D'accord. в подарок, 3 следующих месяца активности. Ce qui fait qu'ils donnent 320 CV Да? immédiatement. То есть d'accord. это тот самый пак, который вам дает мгновенно 320 CV. 320 CV. Donc 5 packs ambassadeurs Значит, 5 паков et vous avez амбассадоров, fait 1500 CV. и вы сделали 1500 CV. Ah, et je ne sais pas si c'est 5 packs ambassadeurs en première ligne, Я не c'est знаю, или это toucher может быть в 5 fois первой le star bonus de линии. Если это в 250 dollars. первой линии, то D'accord. вы получите 5 раз вашу премию по 250 долларов. C'est-à-dire 1000 dollars. То есть 1000 Mais ça долларов. peut être 2 et le reste en dessous, etc. Toutes les configurations. Это d'accord. может быть и больше, да, это может быть и внизу, также какие-то вторые линии. Et ça peut être avec d'autres packs aussi, à vous de Может faire vos быть calculs. сделано d'accord. это с другими паками, вы сами Hein, посчитайте. Mais vous savez que ça reste Но toujours вы le plus знаете, efficace что et le это plus всегда rapide остается avec самым l'ambassadeur. эффективным и самым быстрым, когда вы Et делаете pour, это celui с амбассадором. et pour celui qui démarre. И для того человека, который включается, Et pour vous. и для вас самих. Ensuite, je continue. Дальше я продолжу. L'autre étape, Другой c'est этап. cumuler 2500 CV, toujours de la même Накопить manière, hein, avec les mêmes 2500 CV тем principes, же самым règles. образом, по тому же самому принципу. Et dans ces cas-là, sur la carte, vous aurez В 20 000 таком roubles, случае на offerts. карте у вас будет 20 тысяч рублей в c'est-à-dire подарок. l'équivalent de Подарочная 320 карта. dollars. То есть это где-то $320 эквивалент. Pour vous aider à acheter un appareil Это électronique чтобы ou помочь вам procédure de купить spa. какую-то D'accord. технику или спа-процедуру. C'est par exemple 8 ambassadeurs. Это, к примеру, 8 амбассадоров. Peu importe où ils sont, c'est Неважно, les где premières они lignes, deuxième расположены. ligne, Первая 8 линия, ambassadeurs. вторая линия – это 8 амбассадоров. Et la dernière, on va И dire, дальше последний étape, possibilité de cette этап, promotion, последний вариант этого c'est промоушена cumuler 3300 CV, – это накопить 3300 toujours de la CV même manière. тем же самым образом. Et dans ces cas-là, И в таком случае vous gagnez вы получаете un voyage путешествие en Turquie, na в Kurort, Турцию на курорт. all inclusive, Все включено payé par la compagnie. за счет компании. D'accord. Alors les détails combien de jours, où, etc. Детали Ça c'est à там, voir avec la когда, compagnie. что, hein. это все надо будет рассматривать с компанией. Mais c'est un voyage Но pour deux, это путешествие для двоих d'accord, dans un hôtel Гостиницу. balnéaire en Turquie на берегу моря в Турции. et Kurort, hein, en Turquie. Курорт. All inclusive, ça veut dire que All inclusive. et la Все chambre, включено. Это означает, туда tous входит les и номер, les repas, и etc. питание, Tout est- полностью tout все, est все, payé. все включено. et avec les billets d'avion И с билетами на самолет. depuis Moscou С Москвы ou depuis Alma-Ata, или из Алматы d'accord, pour deux personnes. на 2 человек. Voilà. Alors Вот. 3300 CV, Так вот, 3300 c'est CV. par exemple 10 ambassadeurs Это, к примеру, 10 амбассадоров. plus un basique à 100 Плюс CV. один basic за D'accord. 100 CV. C'est un exemple. Это ok. так, пример. Alors ça peut être 10 Ну, ambassadeurs это en может быть première 10 ligne, ça peut амбассадоров être в первой линии, 3 ou это 4, le может reste en быть dessous. 4, Donc, toutes остальные les потом. configurations sont possibles. Ça doit être sur Внизу. les nouvelles, Все ça doit варианты être des возможны. nouveaux partenaires Это du mois должны d'août быть sur votre premier новые niveau et deuxième niveau. партнеры d'accord. августа.
Первая линия и вторая линия для вас. Je ne rentre pas dans les détails, mais dans tout ce Я не буду processus, mes углубляться amis, в детали, но во всем этом en plus de процессе, recevoir ces cadeaux кроме supplémentaires, того, что вы получаете эти все ça veut dire дополнительные que подарки, vous, это vos значит, nouveaux distributeurs, вы, ваши новые d'accord, дистрибьюторы, pour faire tout ce que je viens d'expliquer, да, все то, что я сейчас Vous touchez объясняю, des start bonus. вы получаете стартовые Star Bonus, бонусы d'accord, avec les ambassadeurs, с avec les suprêmes, амбассадорами, avec les с basiques, bien Супримом, sûr. с Бейсиком. Vaut mieux que ce soit avec Конечно, l'ambassadeur. лучше, чтобы это было с Ça fait амбассадором. plus de volume, Это больше объемов plus de дает, cycles, больше циклов, plus de start bonus pour больше vous, pour vos стартовых gens, бонусов для вас, для ваших людей, des qualifications, квалификации. et en plus ces cadeaux-là, И к тому же эти все подарки. avec la compagnie. С Donc компанией. voilà ce que vous Вот. pouvez, vous, Так вот, что que vous вы créez avec cette можете promotion pour le mois d'août. создать себе, построить себе с этим промоушеном на август. Mais toutes les nouvelles personnes Но все que vous новые démarrez ou люди, qui démarrent dans votre которых groupe, вы включаете или которые подписываются в ваши группы, eux aussi ils ont droit à ça. они тоже имеют право на это. Ça veut dire que par Это rapport значит- aux nouvelles personnes qui vont démarrer sur leur premier et deuxième niveau au mois d'août, eux aussi, Все люди, которые у них в peuvent- августе eux aussi подпишутся peuvent se- на первом-втором ils уровне, peuvent se они qualifier тоже pour могут pour квалифицироваться, recevoir 5 чтобы 000 получать 12 000 5000, ou 12 20 000 roubles тысяч или en 20 cadeau pour тысяч acheter un рублей appareil в électronique подарок, ou aux procédures de spa. чтобы покупать себе технику или СПА-процедуру. D'accord? Ça veut dire que vos nouvelles personnes, Так что ваши новые seulement ils vont люди, gagner de l'argent, они не только заработают ils ont les деньги, produits qu'ils у них utilisent, будет продукт, который они используют для себя, et en plus déjà avec la и compagnie, к тому же ils уже peuvent в s'offrir компании procédure de spa. они получают или Appareil électronique. СПА-процедуру, или какую-то электротехнику. Ok, ça c'est Это un всё. argument aussi pour démarrer Это des gens, тоже pour les mettre dans аргумент, une dynamique dès le чтобы mois d'août. подписывать людей, вводить их сразу в динамику Quand августа. vous avez un nouveau qui démarre, Когда у вас есть новичок, который d'accord, et il подписывается, touche un bonus, deux он bonus, получает trois один bonus, бонус, два бонуса, три бонуса. d'accord, et en plus il reçoit un de ces cadeaux-là, И к тому же он получает один из этих et il se fait un подарков, spa où il achète идет в un спа, appareil électronique покупает себе какую-то gratuit технику, ou en partie payé par la а compagnie. полностью ему получается Ça, это c'est une бесплатно или expérience qui le touche, ça частично le за met счет dedans le компании. business, mes Это amis. ему дает такой приятный опыт, это его погружает с головой в D'accord. бизнес. Et ça lui renforce, ça lui fait dire ça Это c'est un bon business, укрепляет je veux его le faire веру. Он sérieusement говорит, ce это business. хороший Vous comprenez? бизнес. Я хочу серьезно заниматься этим Alors, бизнесом, вы понимаете? Imaginez si Так vous, вот, представьте себе, если если vos distributeurs, ваши mais vos дистрибьюторы, nouveaux, но и вы, ваши se новые, qualifient pour un voyage вы ok, квалифицировались на бы на курорт en Turquie, путешествие tout frais такое, payé par la на compagnie. курорт в Pour deux. Турцию за счет компании, D'accord. на Il, gagne- двоих. il a les produits de son pack. У человека есть весь продукт Il этого commence à les utiliser, avoir des Он résultats. начинает использовать, он видит результаты. Il gagne de l'argent. Он Parce que зарабатывает s'il a cumulé, деньги, s'il a cumulé ses CV, потому что notamment, если он набрал столько CV, et notamment 3300 CV, в частности 3300 CV, il touche des start он bonus. получает стартовые Et бонусы. sûrement avec des ambassadeurs, И donc c'est наверняка с 250 $, амбассадорами. multiplié par Так 1, что 2 ou 3. это D'accord? $250, которые надо commence à faire умножить même на des 2, на premiers 3 и cycles. так далее. У него даже первые циклы начинают закрываться. Sûrement aussi première Вот. qualification, Наверняка также spécialiste, первая Jade. квалификация, он делает специалиста, D'accord. он делает Et en нефрита, plus, il va vivre un и к тому же voyage он tout offert par la испытает compagnie pour путешествие за счет компании, pour на deux. двоих. Ok, vous imaginez Вы Ok, представляете, l'impact, comment ça met la какой personne dedans, эффект, comment, как это qu'est-ce qu'il погрузит va penser de ce человека с business, de головой, cette compagnie, combien il что va он будет vouloir думать en об этом parler бизнесе, о et faire ce компании, business. как он будет говорить об этом бизнесе, как он будет заниматься им. Et regardez même mieux, И посмотрите, даже более того, un nouveau новичок dans votre groupe в вашей группе, qui fait ça, который делает вот это, il va en plus toucher le GPS. он еще к тому же получит GPS. Au moins la première prime du GPS. Во всяком случае, первую премию GPS. Qui dit qu'il faut être Jade Там говорится, что нужно быть et il нефрит faut cumuler 3000 à и 200 CV. накопить 3200 CV. D'accord? Ça veut dire qu'avec ça, non Это seulement означает, il va avoir tout ce que j'ai expliqué, он не только получит все то, что я тут объяснил, mais en plus, но к тому si же, c'est structuré en Jade, если он структурировался на il va нефрита, prendre en plus encore он $500 получит de еще GPS bonus. $500 премии за GPS. D'accord. Imaginez combien de Представьте nouvelles себе, personnes сколько vous pouvez новых людей démarrer, vous вы et dans можете votre groupe, подписать, et вы mettre sur в cette ваших dynamique группах, avec toute cette promotion et notamment со jusqu'au всеми jusqu'au этими voyage. промоушенами, какую динамику можно закрутить со всеми промоушенами, плюс, главным образом, вот такое путешествие Et avec le GPS. из GPS. Hein, parce que là, c'est d'une pierre deux Что coups. quoi. тут это как бы одним выстрелом двух зайцев. D'accord. Donc, moi, faites une stratégie avec ça, mes amis. Разработайте стратегию с этим, друзья. Combien d'entre vous veulent Сколько из вас remplir хотят une выполнить de ces promotions pour profiter de ça? один из этих промоушенов, Pour чтобы profiter de ça. воспользоваться всем этим? Combien d'entre vous veulent se qualifier pour Сколько aller из вас avec хотят peut-être avec sa femme ou avec son mari ou avec son чтобы со enfant своей
que tout frais женой, payé, мужем, с ребенком, поехать en, бесплатно. en Turquie, Да все включено в courort, Турцию, qui на курорт, отдыхать. offert par la compagnie. И это в подарок от компании. Pour ceux qui ont des groupes, pour qu'ils mettent Для une тех, у stratégie кого sur есть combien de группы, personnes vous разработайте voyez et vous voulez qu'ils стратегию. puissent se qualifier à Сколько вы хотите, à чтобы une de было у ces вас promotions-là, et человек, notamment au voyage. который квалифицируется вот на такое путешествие, и в частности, на такие вот призы, в частности, на путешествия. Et regardez ce qu'il И faut faire. посмотрите, что надо делать Et для voilà этого. pourquoi j'appelle construire son business Вот et mettre une что я stratégie называю строить sur свой le mois бизнес и autour des стратегию promotions. месяца вокруг Ça, c'est la différence entre промоушена. les amateurs Это et разница entre les между pros. любителями и профессионалами. Ça, c'est la différence entre ceux Это qui sont разница между efficaces теми, et кто ceux qui ne le sont pas, эффективны, mes amis. и теми, которые неэффективны, друзья. Voilà. Il y a autre chose que je veux Вот. préciser, Еще другое я хотел бы уточнить. d'accord, c'est qu'actuellement, il y a aussi Это то, что на данный lié момент au pack ambassadeur, qui est le meilleur pack de démarrage, que je ne vais pas argumenter maintenant, sinon ça serait trop связано long. это hein. с паком амбассадором, который является также, как вы знаете, самым лучшим паком для включения в бизнес, и у него куча аргументов для этого, я не буду сейчас Je vais углубляться. juste donner les Я avantages qui sont просто actuellement дам те плюсы его, которые действуют на данный момент. sur alors, le pack ambassadeur Так вот, амбассадор пак dans les territoires на reliés à la direction территориях, Russie. которые подчиняются дирекции России, ЖНС, Il y a le pack ambassadeur qui, même sans aucun Pack avantage ambassadeur. supplémentaire, он est сам по le plus себе, avantageux без pour всех faire le business, дополнительных d'accord? плюсов, он и так самый выгодный для того, чтобы строить свой Parce бизнес. que tu as assez de produits Потому à что у тебя utiliser. достаточно Et au продуктов, plus tu utilises, чтобы au его plus tu as de produits, использовать. au plus tu les utilises, И au plus потому tu as des что чем résultats больше у тебя продукта, чем rapidement. больше ты его используешь, тем больше у тебя результатов видно Et ça, сразу, c'est très important quand un быстро. nouveau démarre. Hein. А это важно, когда новичок только-только Puis il a des начинает. produits à montrer, à faire essayer pour У faire него son много business, d'accord? продуктов, чтобы показывать людям, давать попробовать, чтобы строить свой бизнес для всего. Et en plus, vous savez И к тому же, que ça permet pendant вы 6 знаете, mois это позволяет в течение 6 d'être месяцев payé avec le plan marketing comme si on était Saphir, получать mais sans доходы l'être. по плану маркетинга так, как если бы ты был сапфиром, Saphir, c'est 12 но при premières этом lignes не exécutives. Это 12 первых линий специалистов. C'est du travail. Это все-таки Alors, en поработать achetant un pack comme ça, надо. boum, А тут, купив такой пак, par бам, rapport au chiffre qu'il va faire, il va être payé comme s'il était Saphir. в d'accord? зависимости от того товарооборота, который он делает, ему будут платить так, как если бы он сделал реально сапфиром. Mais en plus, actuellement, Но к тому же, на vous savez данный момент, qu'en achetant un вы pack ambassadeur, знаете, votre что nouvelle купив personne, пак амбассадор, les 3 mois suivants, il va avoir человек l'activité на 3 offerte, ce qui est aussi un следующих avantage месяца financier получает considérable. активность в подарок, что на самом деле действительно очень выгодно финансово. Vraiment, d'accord? En plus, vous savez que... Действительно ощутимая выгода. Et en plus, И к vous тому savez же, qu'il y a вы une possibilité, il y a знаете, une ligne de crédit qui a été ouverte. что была открыта Avec кредитная линия с ЖНС, Et dans les pays reliés à и la в direction странах, Russie, dans les pays которые reliés à la direction привязаны к дирекции ukrainienne. России, странах, которые привязаны к дирекции D'accord? Украины. Alors, c'est pas tout le monde qui Так y a вот, droit, не mais, все получат право на d'accord? это, Mais Но beaucoup peuvent очень avoir многие, accès et en profiter. очень Donc ça, c'est многие un outil. могут получить и supplémentaire. воспользоваться. Так что это еще дополнительный инструмент работы. Mais en plus, actuellement, Но en к tous les тому cas, au же, moins jusqu'à la на fin du mois данный d'août, момент, во всяком случае до конца августа, quand la personne achète un pack когда ambassadeur, человек покупает пак амбассадор, la compagnie offre компания 2 дарит tickets 2 d'entrée pour l'expo билета à Rome au mois d'octobre, входных билета на Экспо в Риме в октябре. qui est l'événement, vous le savez, ou Et pour ceux qui ne вы le savent pas, знаете, si vous êtes nouveau, да, le а может, не знаете, если grand вы et le новенький. plus important Это événement de самое votre большое, business pour крупное l'année событие 2018. вашего бизнеса на весь 2018 год. D'accord. Самое важное. Ah. Et donc la compagnie offre 2 Так вот, tickets d'une компания valeur дарит 2 actuelle de билета. На 87 данный euros момент par ticket. 87 евро стоит один входной билет. D'accord. Et ça va augmenter. И это будет расти. Ouais. Et là, c'est Цена будет offert расти. avec А le тут это pack. в подарок D'accord. вместе с паком. Ah, donc tout ça, c'est des arguments. Так вот, все Construisez это аргументы. votre argumentaire pour Стройте вашу montrer à vos аргументацию, partenaires чтобы potentiels показать вашим pourquoi потенциальным tout ce qu'il y a партнерам avec le pack ambassadeur все actuellement, то, что на d'accord, les данный момент avantages. связано с паком амбассадор, все его плюсы и преимущества. Sur les pays qui sont liés à la В странах, direction которые Ukraine, связаны с дирекцией Украины, il y a d'autres avantages есть другие плюсы, actuellement avec le которые pack действуют ambassadeur, в данный момент с амбассадором, avec le basique, с le Basic, suprême et с l'ambassadeur. Примом и C'est-à-dire амбассадором. avec tous les start packs. И со всеми стартовыми паками. Donc les pays de la direction Ukraine, il n'y a Так вот, pas. для La promotion стран que j'ai expliquée, дирекции Украины нету, mois d'août généreux, да, вот этого щедрого августа, всего этого промоушена, о Avec- котором я сейчас говорю. mais par contre, Но il y a ces avantages que je vais Есть вот эти expliquer плюсы, maintenant supplémentaires avec les start которые packs я jusqu'à la сейчас fin du mois и d'août. буду объяснять. Те плюсы, которые сопутствуют стартовому.
паку до конца августа. Mais donc avec le basic pack, С basic pack, quand quelqu'un démarre avec Когда un basic кто-то pack, il y a un подписывается flawless, d'accord? с бейсиком, он Il y a un получает flawless offert. флаунес в подарок, Comment on dit en russe? осветлитель кожи. Ensuite, il y a, pour ceux qui démarrent avec le suprême, Для тех, которые с Супримом подписываются, il y a 2 packs de masques есть 2 Hydrashield упаковки маски qui Гидрощит, sont offerts. которые тоже в подарок. Ça, c'est le dernier masque qui est Это sorti последняя cette année самая de маска, jeunesse, которая вышла в этом году в Женеве, qui est fantastique d'efficacité. которая просто фантастическая по своей Il y эффективности. a un peu de bruit derrière moi, mais il y a un groupe qui vient d'arriver, les amis. Немного J'espère que шумно, ça ne да? va pas Тут vous группа empêcher de bien туристов entendre. приехала, но я надеюсь, что это не помешает вам, друзья, хорошо меня слышать. La valeur, Так вот, ценность, d'accord? Un pack, один c'est 5 masques. пак, да, один пак, это 5 Là, il y a масок. deux packs. А тут будет 2. d'accord? La valeur de 2 packs, Ценность, цена этих 2 паков. la valeur prix à la vente client, Продажная цена клиенту c'est autour de $172. это около $172. Et le prix distributeur, la valeur du prix distributeur de 2 packs de 5 masques, 2 паков из 5 масок c'est каждый. 120, l'équivalent, c'est autour de $120. Это около $120 цена. Дистрибьюторская. D'accord. Так вот, это как плюс. Et ceux qui démarrent avec le pack А те, ambassadeur, которые подписываются с амбассадор, c'est 3 packs это 3 de 5 masques пака Hydrashield. по 5 масок Hydrashield. Ça veut dire valeur То есть $258 à peu près à la vente $258 приблизительно на продажу et цена. $180 prix distributeur. $180 дистрибьюторская цена. offert. Вот в подарок. D'accord? Soit pour soi, soit Либо pour для faire le себя, business, soit pour faire либо des для ventes. того, чтобы строить Au choix de бизнес, chacun, d'accord? либо для продаж. Это на выбор каждого. En plus du fait qu'il y a 3 mois d'activité К offerte, тому же еще 3 месяца активности в et en подарок. plus du fait qu'il y a 2 tickets à 87 € pour l'entrée à l'expo qui sont offerts aussi. 2 билета на Экспо в Риме, которые также вы получаете в подарок. Voilà. Donc les amis, je crois que j'ai fait le Вот, récap друзья, de tout ce qu'il y a Я actuellement думаю, что я et que j'ai rien подвел oublié. своего рода итоги, да, резюме вам Je сделал regarde si j'ai rien всех oublié. тех промоушенов, которые есть на данный момент на август. Les amis, Друзья, encore une fois, je répète, je l'ai Еще dit au раз. début, je le dis à la fin. я говорил в начале, но скажу и сейчас, я повторюсь. Prenez l'habitude Заведите привычку de construire строить votre business Ваш autour des 2 бизнес blocs principaux, des вокруг 2 двух leviers les основных plus блоков. puissants de notre business. 2 основных рычагов, самых мощных в нашем бизнесе. Construisez autour des événements Стройте все вокруг et событий construisez и autour стройте des promotions. вокруг промоушена. Et chaque début de mois, И каждый réunissez раз vos équipes, в начале faites le point месяца sur les собирайте promotions ваши et команды. construisez votre stratégie et votre Разбирайте business, notamment промоушены. autour et avec les Стройте вашу promotions du mois en cours. бизнес-стратегию вокруг текущих промоушенов и опираясь на них. D'accord? En construisant de cette manière-là, Строя вот таким образом, ça va vous pour créer votre plan et vos для objectifs того, чтобы создать ваш план en и ваши utilisant цели, les promos используя и ou промоушены, les gros événements и qui arrivent. крупные события, которые у вас сейчас будут. D'accord? Par rapport à un événement, Что касается событий, мероприятий, regardez l'événement non pas comme quelque chose, il faut que j'aille à l'événement, il faut не que, как вот что-то, il faut que мне надо j'investisse. ехать на события, мне надо вкладываться, инвестировать. Ça, c'est amateur. Это все любительский подход. Que tu sois nouveau ou pas nouveau, tu peux Будь ты avoir новичок tout de или suite новичок, ты une можешь attitude, un сразу comportement иметь et une stratégie отношение, поведение, professionnelle et pas amateur. стратегию профессиональные, а не любительские. Quand il y a un événement, et notamment les Когда grands это événements событие, majeurs comme l'Expo de Rome en В octobre, особенности, когда это ведущее событие, самое крупное, как будет Экспо в Риме, ведущее событие года. regarde cet événement Посмотри на это comme событие un atout pour toi как на pour плюс, faire passer ton преимущество business для тебя, à une autre чтобы étape, переводить à твой un autre бизнес на niveau. другой этап, на другой Et уровень. tu construis autour, И ты строишь вокруг, avant, до, pendant во et время après l'événement. и после события. Et tu construis ton business И ты autour de строишь l'événement свой бизнес pour вокруг pouvoir события, monter, pour pouvoir passer чтобы ты au мог rang supérieur. переходить на ou plusieurs rangs вышестоящий supérieurs. уровень. Un ou plusieurs rangs На supérieurs. один
на одну вышестоящую ступень, да, или на две. Ok, pour faire passer le plus de gens de ton équipe à un ou Чтобы plusieurs rangs supérieurs dans le plan de переводить carrière et les большее reconnaissances. число людей из твоей команды на вышестоящий уровень, да, или на несколько вышестоящих уровней. Pour créer de la croissance de Чтобы mois en mois dans создавать ton business, рост от месяца к месяцу в dans твоем ton chiffre бизнесе, d'affaires, в твоем dans le товарообороте, nombre de в partenaires. количестве партнеров. Ok, le nombre de partenaires qui continuent le Количество business, le nombre de партнеров, nouveaux которые partenaires qui продолжают rejoignent бизнес. ton équipe dans le Количество business. партнеров, которые присоединяются и приходят в твой бизнес, новых людей, Ok, agrandir ton réseau. расширять твою сеть. Utilise ça comme stratégie pour Используй это как renforcer, стратегию, solidifier чтобы ton réseau. укреплять, упрочать твою сеть. Pourquoi? Parce qu'en Почему? en construisant pour un Потому événement, что строя для события tu vas développer plus de pros ты dans ton groupe. создашь больше профессионалов в своей группе. Tu vas développer plus de compétences, plus de gens avec des Больше compétences, компетентных людей с хорошими навыками. donc plus efficaces, Значит, более plus de эффективных, résultats, больше результатов, plus de gens qui gagnent de l'argent, больше людей зарабатывают деньги, d'accord, plus de gens formés, plus de больше gens людей обученных, qui croient dans ce qu'ils font, больше людей, plus de которые gens верят в то, что qui они se делают, forment, plus de gens qui prennent больше des людей, décisions. которые обучаются, больше D'accord. людей, которые принимают решения. C'est-à-dire, regarde То есть l'événement посмотри d'une manière на professionnelle события профессиональным pour construire ton взглядом, business autour parce qu'il va te чтобы permettre de строить твой passer бизнес à une вокруг. autre étape. потому что это позволит ему перейти на Et следующий regarde les этап. objectifs que tu as et И comment, смотри, en какие у тебя construisant есть ton цели. business И autour de как l'événement, il va строить te свой бизнес permettre вокруг события, это позволит d'atteindre тебе un ou plusieurs de tes objectifs. достигать одной или нескольких из твоих целей. D'accord? N'oubliez pas que le jour Не забывайте, où vous aurez в тот день, 1000 когда partenaires у dans вас un événement будет majeur comme l'Expo de 1000 Rome ou comme le партнеров LEAD, на таком ведущем событии, как Экспо в Риме, Comme или Lead. Lead, ok, Или даже ou même le grand événement de Moscou annuel, большое событие в Москве, которое происходит каждый год, vous serez en mesure de Вы pouvoir будете gagner sur l'année способны autour d'1 зарабатывать million за de год dollars de commission. около $1 миллиона комиссионных. Donc ça vaut le coup de commencer Значит, à construire votre это stratégie стоит autour того, des чтобы événements. начинать строить вашу стратегию вокруг Et, событий. et de construire И chaque mois vos Строить stratégies каждый месяц et votre вашу business стратегию, ваш бизнес avec et autour des promos en с промоушенами и вокруг текущих Et промоушенов. encore une fois, je répète, faites-le Еще dès le раз. début de chaque mois. Я повторюсь, делайте это в начале каждого месяца. Les amis, le mois d'août, c'est un mois très important. Друзья, август месяц – это месяц очень важный. Pourquoi? Почему? C'est l'été, Это лето, il fait chaud. жарко. D'accord? Et il y en a qui, Есть такие, ok, которые qui sont déconcentrés, éparpillés. расконцентрированы, расслабились. D'accord? Et il y en a d'autres А есть qui, au другие, mois d'août, которые в ils августе profitent aussi, bien sûr, пользуются, du- конечно, à certains moments du в soleil, определенные du mois d'août, моменты etc. солнцем, и Mais, августом mais en и même так temps, далее. Но ils restent focus sur leur одновременно business. они остаются сфокусированными на своем бизнесе. Parce que depuis combien Потому d'années что dans leur vie, сколько уже лет в их l'été, ils жизни l'utilisent comme les vacances ou pour лето они использовали ou для pour se отпуска reposer ou или pour чтобы отдыхать, se relaxer чтобы расслабляться. et leur vie ne change pas. И жизнь их от этого не менялась. D'accord? Et il y en a d'autres qui А utilisent есть другие, l'été ou le, которые используют et le mois лето d'août, или август месяц d'accord, pour prendre de l'avance для того, чтобы вырваться вперед, sur les autres, обогнать других. mais surtout sur soi-même, sur Но son главное, business, sur ses вырваться objectifs, вперед для себя gagner самого du в своих terrain целях, sur tes rêves, sur пробиться ton projet, вперед sur tes objectifs, sur tes ambitions, в отношении sur la твоих целей, sur la амбиций, prospérité продвинуться que tu veux дальше créer pour toi et ta famille в dans les années futures. благосостоянии, которое ты хочешь создавать для себя и для своей Gagner семьи du в будущие temps sur годы. ça. Выиграть время в этом. Donc ça permet de créer des résultats Значит, au mois d'août, это позволяет создавать результаты в августе, de prendre de l'avance et de mettre des choses en place да, пробиться вперед в своих целях, установить определенные pour вещи, attaquer le mois de septembre de la чтобы manière la начинать plus efficace, сентябрь la plus как puissante, la можно более plus эффективно, rapide мощно, possible. как можно более быстро. Parce que septembre, c'est le Потому premier что mois de la сентябрь dernière это partie de первый l'année, месяц, да, de la dernière partie последней de l'année. части года. C'est-à-dire septembre, То octobre, есть novembre, сентябрь, décembre, октябрь, ноябрь, c'est le декабрь. dernier Это quartal последний de квартал l'année et c'est года. le quartal pour ceux qui bossent pour И ça, для c'est тех, le кто quartal работает, le plus это квартал productif. самый de l'année. продуктивный в году. En plus, au milieu, il y a l'événement le plus К important de тому l'année, же l'Expo à Rome, посреди этого d'accord? всего есть еще самое мощное, да, ведущее событие года, Экспо в Риме. Pour finir l'année fort, Чтобы закончить сильно этот год, ok,
et en même temps, ça sera les bases И одновременно это будет pour construire l'année фундамент 2019 et faire de l'année для 2019 la построения meilleure de vos années. 2019 года, и чтобы превратить 2019 год в самый лучший год для вас. Pensez à tout ça et utilisez tout Подумайте ça. обо всем этом и используйте все. D'accord. Pour finir, les amis, И в окончание, друзья, quand il y a des promotions comme ça, когда есть вот такие промоушены, même les événements, даже события, quand il y a des grands événements de когда есть jeunesse, большие события vous Женес, savez comment jeunesse fait les а événements, вы знаете, как Женес проводит события, surtout quand c'est des expos в et des особенности, gros événements comme ça. когда это экспо, когда это вот такие La большие compagnie met события. beaucoup d'argent pour ça. Компания вкладывает в это много денег. Et à chaque fois qu'il y a des promos, Каждый раз, когда есть промоушен, sous une forme ou une autre, в той или иной c'est форме, la compagnie qui met de l'argent sur la компания table. вкладывает деньги, Sur la вкладывает table. деньги на стол. Et les événements et les promos, И c'est la события, и compagnie qui met de промоушен, это l'argent sur la компания table, выложила plus деньги que на стол. d'habitude. И выложила больше, чем Et обычно. vous savez quoi, quand И la вы знаете, compagnie, что elle met de когда l'argent, elle компания rajoute de l'argent выкладывает sur la деньги, table. да, выкладывает деньги на стол, Elle rajoute. добавляет денег. Ok, vous savez ce qu'il faut faire? Вы знаете, что надо Il делать? faut tout prendre. Надо все забирать. Il faut tout prendre, Всё mes amis, забирать, pour faire друзья, avancer votre business. чтобы продвинуть ваш бизнес Voilà. вперед. Les amis, j'espère que ces quelques conseils Вот, et ce друзья, я récap va vous надеюсь, aider что эти à avoir un mois d'août encore plus несколько performant, советов и этот разбор промоушенов на à que ce август soit plus помогут вам clair sur comment diriger быстрее идти вперед. Для вас votre это будет business, яснее, как управлять construire вашим votre бизнесом, business, как строить ваш бизнес. et pour que septembre et И jusqu'à la для fin того, de чтобы l'année сентябрь до конца года soit был un quartal de кварталом croissance роста. phénoménal. Феноменального, pour chacun d'entre vous. феноменального роста для каждого из вас. À très bientôt, mes amis. До очень Bye bye. скорой встречи, друзья.